Всем привет! Пригнали вот такую вот Ниву. Ну, брательник попросил ее подварить, купил себе машинку. Покрасить, сказал, без фанатизма. Ну, что будем шпаклевать, варить, вот это все убирать. Тут видно, уже крылья убирались, переваривались, пороги тут чуть по низу гниловатые, вон видно, но они уже варились. По салончику такой более живой, чисто вот тут вот отверстия, вот эти вот, ну, пороги уже купили, но не все еще. Так. Вот это вот будет убираться. Вот это надо еще купить. Пороги купили только на правую сторону. Сейчас коронавирус ходит, и получается нигде не достать материал на рынке. Сказал под заказ, если получится, то привезет, говорит. Ну и купили сегодня еще растворитель, краску 202, грунта, наждачной бумаги, шпакли, пушечного сала и битумной мастики на основе. Сейчас что будем заниматься? Зачищу пороги, сниму транспортировочный грунт. До металла надо их будет погрунтовать с той стороны. Получается, внутри порог прогрунтовать и прогрунтовать усилитель. Усилитель еще может добавочно поставим более толстый металл, чтобы по всему кузову шел. Более такой мощнее было. Можно везде было подонкратить. Ну, буду показывать всю работу. Как бы не сильно прям, чтобы на длинно не затягивалось, а так частями. Вот так вот снимается транспортировочный грунт, как бы без наждачки, просто растиком пополивал его и начинаем тереть. Вот видно, как он начинает отходить. Ну, это все в интернете есть, как бы ничего сложного нету. По порогам я их зачистил уже. Растворителем очень быстро снимается, просто надо где-то искать пятишку, покупать в большом объеме, чтобы это быстрее. 646 растворитель я протирал, оно снимается. Погрунтовал грунтом. Все. Через несколько секунд покажу, как уже порог срезан. Что там внутри вообще творится, живое там все или нет. Так, решили не заморачиваться с этим дохлым усилителем, тем более брат сказал, будет ездить по разным канавам. Съездили, купили трубу профильную 80 на 80, метр 35. Взяли стенкой тройкой. Тогда есть четверка стенка, двоечка, взяли среднюю троечку, как бы 350 рублей за метр. Не сильно-то и дорого. А усилитель такой тонкий 100 рублей стоит. Такой вот дохленький, который гнется по-разному. Вот так вот. Сейчас коррозийкой пройдемся, тоже погрунтуем их. И уже покажем, как установили, куда что варивали. Получается, высверлили кусочек. И тут сейчас антикоррозиечкой это все дело проходимся. Чтобы коррозии не было, потом прогрунтуем. Также два швеллера, два профиля тоже коррозиечкой прошелся. Более-менее встали они. Я думаю, ништяк будет. Братан у меня будет доволен. Также отрезали заднюю часть. Обработали коррозиечкой. Ждем, когда все это будет. Потом это все грунтом обработаем внутри. И приварим обратно планочку. Планочку уже новенькую купим. Потому что это сгнила.
Это ужас просто. Ну, это понятно, машина создавалась, и ездили и по лужам, в грязи, брод переезжали. Снял лобовое стекло. Вот такое чудо там, короче. Так, отрезали, получается, кант. И труба 80-ка становится. Она становится на усилителе кузова, не потолще. И получается, если будешь подонкрачивать или где-то упираться, она будет сразу на кузов давить. Сейчас вот заглушечки обвариваем с двух сторон. Так, в профиле приварили заглушечки с двух сторон. Сделали сливные отверстия. Также и мобилить от них. Так, ну что мы видим тут? Приварили усилитель. Также там и на прихваточках прошлись здесь. Также вот здесь вот прихватили внутри усилитель. И будем сейчас вот тут привязывать, вот это вот, поджимать, приваривать. Так, ну что мы видим? Переварили полностью с этой стороны, получается, за пару дней. Также усилили и толстые были пластинкой, потому что вырывало, я не знаю, это может болезнь на нивах. Ну, были вот эти оторваны, уже почти шайба закладная, которая гайка идет, ее почти вытаскивалась. Двоечкой усилили. Также отрезали уже эту сторону. Тут, короче, я побольше кант оставил, не по ребру, да, вот этому резу, а примерно на сантиметр 15 миллиметров там оставил, потому что отрезали, а профиль поставили, оно, короче, с этой стороны не дотягивается ему, надо было подтягивать, сжимать струбцинами, чтобы приварить. Тут оставил уже чуть побольше. Также была машина, видать, бывший хозяин ездил и падала машина на бок, наверное. Крыша была в стороне. Сейчас выставили зазорчики. Чуть даванули крышу. Ну, все, думаю, в следующем видео уже покажу, когда уже будет зачищено. Как второй порог приварили. Там по капоту тоже что-то надо будет. Вроде как хотят шноркели устанавливать, не знаю, сложно найти. Также не нашли заднюю панель. Тяжко с этим вирусом. Ничего не могут достать, перевести. Ну все, всем удачи.